Да, эмоции пере переполняют, потому что мы выиграли, игра была тяжелая, ребята все старались. И эмоции переполняют. Команда сейчас в хорошем настроении, поэтому. А, несколько раз удалось отыграть. Ну, казалось бы, там ключевой отрывок дальше касских мал, Вроде бы там плюс 8 у них было, это даже плюс 11. За счет чего, как считаешь? Да Ну, как-то как за счет команды, за то, что мы собрались, за то, что начали больше играть на их ошибках, потому что кое-что и большую, у нас хорошо подобрал под конец, то, что это нам нужно было. Сначала я поздравлю Николаевских болельщиков с победой. Игра складывалась для нас тяжело. Проблема была в том, что несколько мечей не до конца доработали, не забили свои мечи в первой половине. И буквально вот там та разница, 6 очков, вот она как бы, вот эти там 6 Очков, 8 очков мы своих мячей не добрали. Из-за этого как бы был небольшой дефицит и не чувствовалось как бы пока что до половины, за счет чего могли добавить. Но ребята молодцы, хорошо поговорили в раздевалке, собрались, выполнили правильные установки, то, что мы нарабатывали до игры на тренировочном процессе. И, в принципе, уже не ошибались, хорошие броски выполняли свои. Ну, и как результат, мяч зашел поборолись на счетах, не уступили. И ключевой момент это 12 потерь, то, что не потеряли мячи. А так моральный дух в команде улучшается, видно с каждой игрой, что как бы коллектив крепчает. А, задача на четвертый круг чемпионата – это пятое место? Конечно. Чем выше место, тем лучше. Будем бороться. У нас теоретические шансы еще есть побороться за Четвертый, но это пока лишь теоретически. Нужно подкреплять свои герои. Ну, сегодня очень тяжелая игра была для нас. Где-то мы оторвались, потом тяжело, довели до тяжелой концовки. В концовке Николаев сыграл более, наверное, лучше в защите. Мы в защите провалились, дали выйти вперед. И потом уже там, старались решить, что-то в концовке перевести овертайм. Ну, вот. А, от ну, ти був безпосереднім учасником а, двох останніх атак, власне, от прокоментуй ситуацію, там був, не був фол. -фо Твоє бачення останніх двох атак. Ем, ну, напевно, не стоїть нічого коментувати, тому що ми самі довели до концівки. ми ем, вели з солідним отривом, не розтеряли цей отрив і до концівки я була. Ну, а по поводу двох останніх моментів, це вже на усмотрение судей. как бы не дали фол бросковой, значит, так было видно. Во-первых, сложная, интересная игра, как всегда, с Николаевым. В этом сезоне мы с ними сыграли 6 игр вместе с предсезонными, и счет в серии 3-3, я так смотрю, что в первом раунде плей-офф тоже мы будем с ними встречаться, я думаю, что будет еще интересней. Вот. Что касается самой игры, если взять там составляющие, не, не, не разбирая последние две атаки, по, по, по цифрам, мы проиграли 9 подборов на нашем щите во второй половине. считаю, что это очень сильно помогло в такой вот игре там, где борьба там где сложная, тяжелая, жесткая защита защищаться по два по три раза. Это, конечно, дополнительная нагрузка для команды, и именно вот этой защиты, может быть, где-то каких-то сил в конце не хватило защититься, потому что свалили в трех моментах там, где просто этих фолов не должно было быть, где не доработали немножко ногами. Вот, ну что еще сказать? Достойно играли, считаю, обе команды и победили те, кто, видимо, больше, больше отдал силу защите. Прежде всего, думаю, так сегодня. Во всем нужно искать положительные моменты. Скажу одно, что играли намного лучше, чем играли с Луцком. Вот. И это радует, радует то, что Кобец возвращается в свои кондиции. Притом он не тренировался с нами ни одной тренировки после Луцка. Немножко приболел, но именно, видимо, отдых ему и нужен был, чтобы вернуться в свою игровую форму. И уже сегодня получше играли наши новички. Да, где-то там еще не хватает полного взаимопонимания, но уже намного лучше. Я думаю, что... У нас есть еще впереди до плей-офф 4 игры, за которые мы должны наладить эти уже связки.